Добрый день, уважаемые зрители! Рад приветствовать вас на канале Соволмаш. Сегодня у нас краткое информационное видео. Да, добрый день. Ну, сегодня формат несколько необычный. Вебинара сегодня нет, потому что коллеги активно поработали на мероприятии, на форуме Армия 2022, и обильное общение не могло не сказаться, все заболели. Чего и следовало ожидать. Поэтому сегодня в студии Миша третий состав. Да? Поэтому провести вебинар полноценно не удается, но тем не менее есть информация определенная, которую вы, так понимаю, ждете, ожидаете, и ответ на ряд вопросов. Ну, первый вопрос, который задавался на прошлом вебинаре, на который я не дал тогда ответ, насчет акций. Значит, акция, проводимая Solar Group, еще продолжается и будет продолжаться до конца августа месяца. 31 августа акция еще идет, 1 сентября акция завершается. Потому что меня спрашивали, сколько было собрано средств во время акции для инженерных сетей. Но я ответ точно дать не мог и сейчас не дам, потому что акция не завершена. Остается еще буквально чуть меньше недели. Поэтому кто решил принять участие, участвуйте. Вот. Думайте, взвешивайте, принимайте решение, потому что подобной акции, наверное, больше не будет. И тогда уже в начале сентября будут подведены итоги и доведены. Значит, второе. На площадке у нас строительной сейчас новый этап идет. Ролик последний видели. Значит, тепловой контур закрыт в плане ограждающей конструкции. Основные ворота установлены. Сейчас на площадке идет установка дверей в дверные проемы. Большая часть уже смонтирована, установлена. Даже сегодня были в эркере, стоят. Да. Двери уже установлены. Здание приобретает все более и более завершенный вид. И самое главное, что начали эти работы по гидроизоляции. Большая часть производственного корпуса покрыта в 2 слоя предварительной мастикой, предварительной изоляцией. И в инженерном отсеке, где будет стоять приборы учета, ввод теплоносителей, там сейчас идет подклейка основного слоя, технониколя, гидроизоляции. Только что туда вернулись. Работают горелки, греют, наклеивают, идет полным ходом. И я надеюсь, что в середине следующей недели можно говорить, надеюсь, о том, что можно будет заливать уже защитный слой бетона и уже раскладывать арматурные сетки и формировать пол в тех помещениях, в которых будет находиться оборудование для подключения теплоносителя к зданию. То бишь вопрос о подготовке подготовительных работах по подключению тепла в здание идут полным ходом. Вот то, что хотел сообщить. Некоторые итоги по выставке. Выставка завершилась, форум, вернее, завершился на площадке. Наверное, уже многие знают, что топ-10 новинок, который был опубликован, 3 позиции за нашими разработками. 3 из 10. Первое же участие, 3 из 10 получили. По оценке разных специалистов, которые уже много форумов видели, по их оценке мы выступили весьма достойно.
Как это не парадоксально, для некоторых неожиданно, но тем не менее, Александр не даст соврать, наверное, что наибольший интерес привлекло? Электро-БТР. Чему бы это? Демилитаризованный. Да. Ну и, насколько я понимаю, лифтовая лебедка. Лифтовая лебедка тоже вызывала фурор, но, скажем так, тот же электро-БТР вызывал восторг абсолютно у всех, как посетителей, так и специалистов. Лебедка больше, конечно, заинтересовала специалистов. Но стоит отметить, что очень много интереса было со стороны представителей МЧС и прочих служб, которые вот связаны с посещением труднодоступных мест. Вот видите, вот, точно так же, как в свое время мотор-колесо сыграл определенную роль в становлении проекта, сейчас БТР. Хотя мотор-колесо там же тоже было представлено уже. Было. Да, выполнено по технологиям более близким к серийному производству. Мы активно это демонстрировали, интерес тоже был. Причем даже приходили некоторые посетители, представители, так сказать, противоборствующей стороны, старались задать каверзные вопросы, говорили о том, что так не бывает, а так невозможно, но на весьма конкретное предложение выбрать сопоставимые друг с другом по характеристикам двигателя и провести испытания в лаборатории, я видел лишь затылки. Мне больше всего нравилось, конечно, понравилось, когда начали там достаточно громогласно, куда тепло будете девать, а вот куда тепло отведете, а вот в таких габаритах таких мощностей не бывает. Это вопрос, но тут же, наверное, собрались не дилетанты, не первоклашки, да? Наверное, обладая определенным оборудованием, все это мерилось и измерялось. А вот интересно, люди, которые заявляли, куда тепло будете девать, и тут такой мощности быть не может и так далее. А каким инструментом они мерили? Я бы назвал этот инструмент в рамках этой передачи. Помните «Чужой район», да? Как он говорил, у нас у сантехников как? У кого шланг длиннее, у того и напор больше. Вы знаете, это было действительно иногда забавно наблюдать, когда некоторые господа, по-другому назвать нельзя, в пиджаках подходили, брали шеем в руки и говорили, да невозможно это. Прям было и такое. Но французская академия наук когда-то говорила, что камни с неба падать не могут. Умные академики были. Ну да. Но не извинились, да? Нет. А эти? Я пока не слышал. И в лаборатории не хотят, да? Да. Так что, коллеги, форум прошел для Соволмаш достаточно успешно. К нашим разработкам проявили интерес, достаточный интерес. И на сегодня можно констатировать одно, что мы работаем уже по всем этим контактам, которые были получены. И самый главный вывод из этой выставки, тот, который имеет прямое непосредственное отношение к проекту. Вот когда мы с вами озвучили цели проекта, для чего нужно? Разработка, постановка производства и производство. И создание производства для производства наших разработок продуктов. На форуме вы встречали, что кто-то сказал, да, мне интересны разработки? Нет. Четко, ясно и понятно, что никому никакие разработки не нужны, потому что в мире сейчас требуется, что законченный продукт, либо производство, которое может производить продукт. Все. С идеями идите куда хотите. Вот это вот главный вывод. Но мы, когда создавали идеологию этого проекта, мы и озвучили, что проект создается с целью получения прибыли за счет того-то, того-то. Значит, получается, что форум подтвердил правильность идеологии, правильность концепции, правильность направления движения проекта, который был озвучен 5 лет назад. И вот на сегодняшний день случилось. Еще что интересно. Интересно, что помимо Сименса из России уходит и Bosch. Уже ясно и понятно.
И ясно и понятно по последним исследованиям, которые публикуются, что ситуация с лифтовым хозяйством, с дальнейшим его развитием катастрофическая. Два варианта развития – это параллельный импорт, либо свое. И мы недавно обсуждали такой вопрос, что надо делать. Двигатели, может быть, и совместно еще и шкафы. А посчитали шкафы, железо каждый сделает, электромонтаж тоже сделать. Там те технологии, которые может освоить любой. А то, что делаем мы, не под силу. Поэтому форум сыграл большую роль. Очень большую роль. И, насколько я понимаю, там еще и привлек дополнительных людей. Да. Да? Было? Было. Расскажите, как было? Дополнительных людей вы имеете в виду Проект. проекту Да. конкретно? Ну, на самом деле, достаточно большое количество интересовалось проектом. Это были и специалисты, это были и в открытые дни просто те, кто приехали посмотреть на экспонаты, представленные, скажем так, в рамках бесед, банально давая подробный рассказ о том, чем мы здесь занимаемся, люди сами интересовались, а что такое народное финансирование, и а что, действительно можно, а прям каждый может. Ну, соответственно, да. Было объяснено, как, что, и люди уходили достаточно воодушевленными и принимали определенные решения. Но интерес был достаточно большой. То есть при этом не было необходимости об этом как-то специально рассказывать. Так что, уважаемые коллеги, уважаемые партнеры, инвесторы, будем говорить, неделя прошла насыщенно. Ребята потрудились не зря. Вот, и я думаю, что полные итоги будут подведены несколько позже. На канале будут выложены видеоматериалы, будут и отзывы в СМИ на сайте выложены. Вот, акция продолжается, август месяц еще не закончен. Я думаю, что этот август для проекта должен быть достаточно успешным. И я надеюсь, что благодаря активности нас всех вместе мы подойдем вплотную к решению вопроса инженерных сетей и подачи тепла в здание. Если мы это сделаем, можно говорить, что Рубикон перейден окончательно бесповоротно. Спасибо. До встречи. Встретимся на очередном вебинаре. До свидания. До новых встреч.